Безбрежный океан из космоса чуть виден. Сама земля песчинка и менее того. Пусть кто-то оскорбил, прилюдно нас обидел, но бросим взгляд из вечности, и нет нам ничего. Земная радость буйное в томление погружала, вершиной мнилась стать за многие труды. Но под покровом ночи в пету вонзалась жало, полграмма может золотой террикон руды. Красавица со старицей и дети перемрут, пожар, воры и ржавчина оставят без машины. Все дачи конфискуют, и нищим станешь вдруг. Из тысячи гектаров составят два аршина. На пенсии есть время в достатке к размышлению. О прошлом и о будущем приводит к раскаянию, что у семьи работы жил в рабстве, словно пленник, свободой обладая, прожил как окаянный. Да было ли великое хотя бы на понюшку, в чем не раскаиваясь внукам смог поведать, где прямо шел по совести, свой путь не извелюжил, талантом послужил, с трудом пришел к победе. Из вечности взгляни, иных не завинив, свои ошибки тщательно рассмотрим. Кто к телескопу времени да с разумом приник, тот не злодей себе, а будет пастырь добрый. На пожелтевших снимках башки сидят, стоят, вернее, по гробам уже распределились. Как исказились лица в исходе у вояк, гнилье и черви там, где обретались лица. Я беден дальше некуда, но сыт одет всегда, богатым не завидовал лощеным олигархам. И представляю тех, на нарах кто сидят, их жизнь и состояние дешевле горсти праха. В аду богач евангельский уже который год, и братьев пять беспомощных, так где же их богатство? Никто к таким с молитвой на помощь не придет. Пусть буду нищим Лазарем с надеждою на царство. 5 ноября 2005 года.